А, привет. Как вас зла? Да прекрасно. Чищу куль куламеты, як тебе кажут. Что? Пулемет чищу. Машингвер. Знаешь, что такое Машингвер? Нет, я не интересуюсь оружием. Да? А чем ты интересуешься? А? Чем, ну, чем интересуешься? Ну вот чем. А, стратокастер. А. Ну давай, мочи. Э -э, Стива Вая, давай. Мочить, мочить. Стив Вая, знаешь, что такое Стива Вая? Это деплохол, не надо меня тут, я знаю, что это такое. Это Ричи Блэкмор. а я тебя попросил Стива Вая. Так это все, что я умею. Зачем ты такую гитару купил? Зачем тебе стратокастер, если ты умеешь только дым над водой? Не знаю, я, я просто маму попросил. Я увидел музыканта. Выброс, выброс, выброс струнокастера. Open the water. А? Ну либо Steve Away, либо выброс струнокастера. Блин, ну тогда все, <пас> он Хорошо. Так что а, да. не, не сыграешь мне ничего интересного. Я так ты я так могу, да ты я так могу, ты мне эту мурку с Ну мурку, чувак. Дебилы. 12 долларов не будут лишним налогоплательщикам полученных штатов. Ох ты, я смотрю, венок у тебя прям на груди, да? Ну, есть такое. Лавровый. Да. Понимаю. Нерон никак. Я а? Никак Нерона встретил. Впрочем. Ну а как? А Каковы? А вы, врачей, сейчас про винок имеете в виду? Ну конечно же. А что? он? не так? Так я и говорю, Нерона встретил. Этот слово не понял Нейрон. Это кто? Родственник ваш, очевидно. Студий бейкер Без понятия чем Ни слова вашего не понял. Так Даже я же вроде по-русски по разговариваю. Или, или нет? Ну я слово это, это Нейрон, не понял, что это слово. Его значение, точнее. Это такие вот э, связи между э, э, в, в мозге человека. Но когда у человека есть мозг, у него мозг… А, ну, значит, такой нейронный связи у человека. Вот, вот, вот я и встретил. Угу. А, я просто думал, что про клевер имели в виду не этот, тот самый. Ну, конечно, нейрон, нейрон, а нейрон, вот нейрон туда нейронный, туда. нейронный нейрон, конечно, ну, именно. Я вот когда вчера с этим, с Кантом встречался, ты с Кантом не знаком? С каким Кантом, без понятия. Ну, у вас в Тюмени хорошо э, всю торговлю наркотой Кант. В Тюмени? А чего что в Тюмени? Да, у меня написано, что ты в Тюмени. Да и какой себе человек позволит еще лавровый венок-то на грудь набить? Только не ровно в Тюмени. Никто ни, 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 ну, не сможет. Просто могу же и наказать за излишнюю, так сказать, пафосность. Вы, меня вид видно, путаете. Да, нет, нет. Ты Канта знаешь? Ну, Канта в Тюмени все знают. Я здесь не так уж давно живу. А откуда? Откуда? откуда ты сам? С Новосибирска переехал. А, ну да, это же научный центр наш, российский, самый крупный, кстати, научный центр. Но я не очень в науках силен, не обижайся. Ты вот, например, да. в какой. С... Ты, я... ты, ты вот в какой области да. специалист? По образованию, или вы причем имеете в виду? Ну, я не знаю, как тебе удобно. Может, в Тюменской, может, в Новосибирской области. Или по образованию. Ну, у меня, Ну, у меня три специальности. Ты же специ... Специалист широкого профиля. Ну да, автослесарь у меня идет заправщик. Потом идет. А, строительная работа это кирпичник, кирпичник, штукатур, маляр. Каменщик называется. Не кирпичник, вот, а каменщик нет. называется. Ну, каменщик, да, то, что их там, это комбинация, у меня и маляры, и каменщики. Комбинация это, по, это потом... по, женской одежде, модельер называется. Смотри, какой у тебя действительно широкий профиль. И, и поваром еще учился, на повара. Ну, курсы проходил. Понимаю. А, Корочки как бы А Моторол, Мо все... с Моторолой я знаком был? Кто? Ну, да, Арсений Павлов. Арсений, Арсений Павлов, Моторола, на знаком был? Нет. тоже? Нет, он снова в Я с такими, как бы, с блатными, ну, которые имеют, типа, свой круг общения, их знают Я пытался таких дальше держаться, потому что я вышел из детского дома и подумал, когда лучше держаться будут от всей этой суеты как ты в детский дом Никак. попал? Ну, по своей вине. В смысле, ты бросил родителей или как? По какой своей вине? Ну, я нашкодничал через много. Меня отправили, а мелкий был. Я сначала отправили в, детский, в, приют, и все, потом с приюта по детским домам полетело. То, что меня предупреждали, были косяки дома. И все, у меня было как косячило, все, в детский дом попал. Ну да, понятно, понятно. А что же от подальше держишься? Они тебя пригрели, так сказать, в свой круг пустили или на... Зачем? Ни одному неплохо двигаться. Так да как-то не знаю. Все-таки ну, как бы, поддержка ну, по жизни, намутился... чтобы до неровно тогда расти, поддержка по жизни нужна. Я просто в школе на... Ну, в интернете Я учил, как бы наделал косяков, новиков. Потом вышел, подумал, нахуй мне это все надо, и, пожалуйста, а лучше. А где твои Поза, родители то, сейчас? Не знаю. Ну, то есть ты их бросил и все, навсегда бросил, да? Почему нет? У меня там маленькая другая история была, начало, я, видимо, не сказал. От меня отказались. Взяла приемная семья, и вот в приемной семье, короче, начал там сети И все, меня туда забрали уже. То, что я сам, так сказать, решился. Понятно. То есть будущего у тебя без нас Блатных никакого. Ну, блядь. Канта ты не Я знаешь? Я не хочу этого. Канта ты не, не знаешь? Моторолу не знаешь? А это ж братья, так сказать. Иммануил Кант и Арсений Моторола. А это ж братья. Монгол? Почему монгол? Он немец. Эммануил Кант, он немец. Не-не, у показалось, сказали монгол. Это показалось. А на СОО был? Я еще в армии даже не служил. От армии-то ты -то тоже бросил, да? Кого я бросил? Армию тоже бросил, говорю. Тоже на школе. Почему? Школу. Я просто еще... В армию не, не берут не или призывали что? Еще. Ну, не призвали еще. А тебе что, 18 нет? Мне 22 уже. А это тебе не призывали в армию, если тебе 22 уже, и ты автослесарь. По комбинациям специалистов женским и по... Чему там еще я забыл? Да я, я же не работаю по профессии, а другим сейчас занимаюсь. Я отучился и все. Воруешь? И на работу устроился. А? Воруешь? Нет. А чем занимаешься? А чем? Работаю официально. Ну, кем? А, как бы Делаем персональные баллончики, я Какие баллончики? Аэрозольные и перцовые. Ну, вот эти комаринки всякие. Ага, гашки, я понял, Черемухи. Мат для оружия. А? Понятно. Перцовый газ, короче говоря. Так вы с полицией крепко сотрудничаете, ну, да? да? Ты мусорской, значит. Ну, с кем? Ну, с полицией. Нет. Ну а как? Без разрешения разрешительной системы Российской Федерации изготовления подобного рода Изделие невозможно. Ну так, это же не мы, это наши начальцы. Мы, мы-то здесь каким образом? Это они там что-то делают, мы просто производим. А ты, дегусти... а а ты, а ты просто дегустируешь, дегустируешь, да? Почему нет, мы его производим. Ну, мы а, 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 дегусти... а дегустирует кто? И, конечно, а кто дегустирует? Да он не дегустирует, всем его дегустируют. Ну как, надо же понимать, что это такое. Для этого нужна дегустация. Не дегустация, а пробы, пробы делают. Нет. Сначала делаются пробники, потом уже дегустация не делается. баллончиков. Неправда на самом деле, ты просто не полностью владеешь они делаются... У них есть сертификация у баллончиков, приезжают люди с Москвы, и они их проверяют. Так это и их это дегустаторы приезжают, а ты думаешь как? Это просто не афишируется. Но им разрешение выдает... Ну, мы их не называем татарами, мы просто это проверка и все, как бы. Ну, Для нас это не больше. Им разрешение выдает, ну, Что честно сказать, дайте. неофициальное разрешение и полностью контроль над ä, ä, подобным производством. Кстати говоря, вот у Тюменского дядя, дядя Канта, вот именно он в вершки снимает с этого всего. Вот, ты говоришь, не знаешь, не сотрудничаешь. Вот видишь, как это да я же не сказал ни слова, что я с кем-то сотрудничаю, просто рабочий, просто произошло. Как тебя зовут, Отчеты, я... Как тебя называют... зовут? Я, ему, я ему привет от тебя передам. Не надо никому привет передавать. Ну ладно. Тем более этого человека да, не да. Не да. да. С тобой интересно, но я пойду дальше. Не буду. Не буду смущаться над хворою на всю бошку людиную.